Вас витает канал адвоката Виктора Колбанцева. Хочу объяснить, почему вот такой ажиотаж вокруг меня. Я, я не долго там времени у вас займу, э, чтобы вы просто понимали вот эту картину, почему сейчас суда в суд кидают, почему простой банальной хулиганки просто выросло покушение там на, на сотрудника. Э, значит, э, в 22 году, когда началась пол полномасштабная война, ну, так, так получилось, что ну, я, я собрал огромное количество людей, которые были уже вооружены. Все. Мы знали ну, четко, что идет э, колонна уже на праворы. Ну, нам уже показали, где там занимать позиции, оборону. Все. Получается, ну, мы, нам уже э, даже уже сказали, там, что где-то часа через 2-3, короче, колонна будет э, уже под проварами. Мы занимали там оборону, всему кабину. Чтобы вы поймали, э, с, с тех людей, кто там занимал ну, ну, об, оборону, были ну, добровольцы, добровольцы, была, была часть там 72 и под, подъехала часть, короче, СБУ Альфа, там было 4 экипажа. Вот это все кто был на э, обороне Проворот. Короче, примерно где-то в часов 9 вечера э, к нам прибегают... Э, полиции не было вообще, хотя полиция ну, должна была знать. Где-то часов 10 вечера к нам э, прибегают, ну там, где мы дорогу к нам прибирают два полицейских с нашего оборудования города. И заявляют всем, ну, там, ну, свидетели, мы показания давали, нас опрашивали уже потом. Но ну, я сейчас забираю на момент, потому что там и начальника милиции, и проводского сняли. И эти два парня, короче, говорят, ребята, мы, короче, мы с вами. Ну, говорит, весь район собирается сдаваться. Мы как бы, ну, в шоке. Ну, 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 там полковник Афри, да, нахуй, да, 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 и он попросил, чтобы я с собой взял еще 10 человек добровольцы. И мы на двух джипах, короче, туда приехали, в райдел. вышел началь, начальник, начальник райдела. И он тут же что, при, при, нас, там, значит, свидетели есть, они все давали показания, кто был туда все. И оно сейчас есть там, вы эти показания. Все. Вот он вышел и говорит, вы, говорит, дурачки, говорит, вас сейчас поубивают, лучше сдавайтесь. И, короче, нас поменяют, мы садимся, мы город не удержим. Сдавайте все. Ну, нашел, нашел бойцы Альфы, короче, надавали ему пендюлей прям, ну, там, на улице. Сказали, есть там какие-то, ну, еще там патроны, чем защищаться. Ну, они там повыносили, там, дали все. Ну, и, опять же, эти бойцы Альфы, короче, поставили джип с пулемета. Мы приказали, не дай бог, кто-то хоть не выйдет. Короче, вам хана. Я просто был свидетелем этого всего. Также я и ну, тоже там добровольцы. У нас потом опрашивали, это ну, поднимал этот вопрос. Почему это же ну, потихо? Все, кто себя как проявлял в тот момент, все были, были записаны на всех уголовных делах. Просто что я получился как и свидетелем и очевидцем этого всего, и теперь я вижу, вот это чтобы... сейчас расправа идет. Расправа мне теперь от полиции. За то, что я видел, давал показания и все. Дело такого рода, колонну мы эту отбили. Мы там двое суток у нас боль был, там тоже и потерь были. Ну, колонну мы отбили без полиции ничего, своими силами. И довольно-таки успешно. После этого там нас уже собирали, как уже когда колонну эту убили, там прошло пару недель. Приезжали нас, вызывали там местные там нас человек 15 давали, кто, кто видел, как все, мы давали эти показания. Почему там его ну, и начальника милиции по-тихому сняли? Дальше эти дела, ну, я, задавал вопрос, а чего там не отвечать? Ну, мне сказали, что время пройдет, эти материалы, эти документы все поднимутся и все ответят сполна, кто себя как вел, что. А сейчас я просто понимаю, что это расправа надо мной. Вот просто расправа. Они знают, как я себя провел, они знают, как они себя вели, и все это знают. Проворах, вот, вот, это дело, ну, знают все, оно ну, вышло уже далеко. И вот это беспредел, я столкнулся с этим. Они говорят, я опасный для общества. А я это общество два года защищаю. Два года. У меня все есть послужной список, какие операции я проводил. Ну, как-то так у меня оно ну, получалось, и мои попросили. Везде мы были, там, где тяжело, там, там, была моя везде группа. Сейчас приехал, понятно, ну я, я спотыкнулся, там выпивший был, я это не откажу. Ну там хулиганка, ну все сделали, что якобы <каклев> покушение, все, хотя там этого не было. Ну я еще раз говорю, что это просто вот расправа на, на патриотах, на теми, кто что-то делает. Вот и все. Просто я, я, вас прошу, дайте мне поднять мы на события я поеду опять же, воевать, мой вот батальон стоит сейчас на покровстве. Все, надо будет на, на суд, я, я всегда приеду. <зывали> я проезжал, я не, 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 не прятался, короче, не удивлялся Я отвечаю, что я приеду. Я наоборот заинтересован в этом доказать. Тем более, я же говорю, есть видео, если бы сейчас мы, может, возможность была посмотреть это видео, ваша часть, вы все прекрасно поняли, что, что это там происходит. Ну все, я, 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 в принципе, я все сказал. У Рызиков. А? По все назначено? Прокурор Ваша честь, никуда я убегать не буду. За хороший паспорт я могу сдать. Но у, меня, у, у меня допущенный до обесковой таблицы. Но мы за, за кордон никто не пустит. Даже если я сам захотел, не Потому что я допущен до этого. По рискам, я живу, что риски ни на кого влиять не буду. Сидите они все с моей стороны. Потерпевший, якобы тот, кто потерпевший. Претензий не имею. Он заявил на суду, что говорит, претензий не имею, когда человек на и выполняет свой долг. А что а я, я, вас прошу, Ваша честь? Вот вы после этого на какие я поеду. На, на патрок, где мои батальоны, будут буду выполнять свои долги. Надо будет на суд вызвать, я по-любому проеду. Тим море я сам заінтересований доказати, то, що адеквувати ну, ще Все безповідно. Да. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.